Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Громко. Что там случилось? Не забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. А? Кто включил свет в кладовой? Думаешь, я слепой? Ты знаешь пароль от терминала? Нет. И скорее его знает только этот псих. Что там случилось? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Кажется, у меня есть план. Какой? Потом расскажу. Для начала... Нет. Хорошо, жду. За шум! Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Швабра в углу стояла не просто так! Не вздумай больше играть со мной! За шум! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил свет в кладовой? Ах ты прохвостка! Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Откуда этот шум? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста.
Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец!